Спасибо. А мы приглашаем на сцену Марию Энскую. Встречайте. Бог садится на влажный стул и устало глядит на воду. Барабанит дождь беспробудно вторую неделю кряду. Затопило сады и мельницы. Непогода. Боль в коленях не только старческая награда. И вот вроде Бог, но ни в дождь, ни коленный приступ, ни под силу убрать. Бог глядит в отражение лужи. Был когда-то мир безупречный, цветущий, чистый. А теперь никто никому задарма не нужен. Никакую боль не сравнить с мировой утратой. Уничтожили, что могли, и переиграли. Пусть живут себе сами. Пусть прав будут Хук и Сартр. И ушел заниматься коленями и садами. Спасибо. Я говорю с тобою, желаю спокойной ночи. Когда за окном темно и мелко стучится дождь, я шлю к тебе в Петербург своих темноглазых гончих. От чуткого нюха их ты в принципе не уйдешь. Ко всем ремешкам на шее привязаны будут письма, которые не дошли сквозь скандалы ушедших дней. Читай их, когда поймешь, что от прошлого не зависим, а гончих моих погладь в квартире своей пригрей. Пускай отдохнут с дороги, хоть чем-нибудь покорми их, а утром они с восходом отправятся в дальний путь. Потом вспоминай почаще созданий уставших, милых, которые не давали шуршанием своим уснуть. Оближут лицо и руки, и слаем навстречу ветру. Они побегут по крышам, по тихим пустым дворам. Я встану на старой вышке в каких-то полсотни метрах. Увижу, как ты с друзьями расходишься по домам. И день ото дня я буду тебя наблюдать с восходом, как ты копошишься в сумке, пытаясь найти ключи, как прячешься от морского, холодного, злого ветра, как письма читаешь, куришь и долго потом молчишь. Однажды дождливым утром к тебе подойдет собака и будет скулить нещадно у выхода на лесной. Пусть тебе станет тошно, тоскливо, безумно жалко, да так, что дворнягу эту захочешь забрать домой. Бери, ты не пожалеешь, о многом она не просит. Кусочки ржаного хлеба, ковер или старый плед. Пока ты устало куришь, я буду смотреть на осень и радоваться, что все же смогла сохранить секрет. Я бы хотел умирать, сидя на влажном холме терраформированной планеты и понимать, что нам, и ей, и тебе, и мне с избытком достанет здесь земли, тишины и света. Мы во Вселенной создали собственный аванпост и движемся сквозь пучину времени и пространства. Нас больше не потревожат вендетта и холокост. Работа за 20 тысяч, кредит и чужое пьянство. Мы сможем продлить наш век, увидеть другой маршрут, слетать до Кассиопеи, устроить пикник на Лире. Я слышу голос, звезды меня прилететь зовут. Я рад был бы жить в таком счастливом, далеком мире. Спасибо.